Наталю, это уже второй твой проект с детьми, и тебя можно его назвать отчизнянной Мэри Поппинс от шоу бизнесу Ты себя так чувствуешь? Мне нравятся дети, поэтому я рада быть ближе и рада помочь реализовать им мечту, потому что когда я была маленькой, мне не так повезло. Я мечтала танцевать, но мне не дали танцевать. Учителя как-то не заметили в мне таланта. Я пела в хоре за 8 лет музыкальной школы. Учителя не не заметили вам мне таланта и не дали мне ни одной песни сольно спеть. Я так и простояла в третьем ряду наверху все восемь лет. Поэтому я со своей стороны хочу сделать все возможное, чтобы талантливых детей заметили вовремя, сегодня, сейчас. Они начинали танцевать в 30, как я. Впервые в жизни я стала в пару в 30 лет, понимаете, и выяснила, что таки надо было заниматься танцами. Виявилося, что на танцах у была вообще трагичная ситуация, потому что твой выкладач залетялся до твоей мамы. И в тебе дитяча травма. Ну да, ну просто папа был недоволен, я так думаю. И думаю, что недоволен, наверное, был как-нибудь активно. Вот поэтому мне ничего ребенку не сказали. В какой-то момент меня перестали ставить в танцы. Боже, я, ты, я стихи про танцы начала писать. Меня не брали в концерты в качестве танцовщицы. Ну так я в стихах придумала объявки, где можно я хотя бы объявлю танец. Там э -э, стишок про гопак, стишок там про э -э, Деда Мороза. Там, знаешь, танец Снегурочки Деда Мороза. Ну, в общем, Твоя карьера тренера и твоя карьера судьи таким чином сложилась, что ты берешь участие само в детских проектах. Ну, я уверена, что про своих собственных детей у такие особливі моменты ты замислюєшся. Знаешь, готов ученик найдется и учитель. Готова жена найдется муж, готова мать и будут дети. Могу сказать так, что да, действительно, тот факт, что я сейчас участвую в детских проектах, говорит о том, что я... ощущаю как во мне вот это вот женская природа материнская она открывается я это чувствую мне очень интересная с детьми мне кажется очень много могу дать не поверььте как только я как только я решу и смогу я удивлю вас у меня будет много детей про роды ну с якой келькостью детей ты мриешь 4 5 6? я не знаю я как больно командовал 12 футбольная команда один Футбольна Вот ты знаешь, мне всегда нравился футбол. Я сейчас это поняла. Чужих же детей не бывает. И даже если я не решусь стать мамой я сама, то я очень много своей любви, очень много желания и умения быть мамой смогу подарить другим детям. Ведь это совершенно не важно, родная ты мама или нет. Может вот ты хочешь сыновей, ты сына или доньку? Особенно на заходе, зерки шоу-бизнесу, сваживаются на цей крок? Если я сказала, что я хочу, чтобы у меня детей было много, а ты посмотришь мой паспорт, и ты поймешь, что футбольная команда, я при всем желании уже не успею. В тебя есть похрестники. Насколько их много, и как Наталья Могилевская хрестчена мама? Важнее, наверное, ребенку внимание, время, которое ты ему уделяешь. Времени у меня пока очень мало. Я пока очень много гастролирую, у меня очень много концертов. Но есть еще кое-что важное. Если мне позвонить и попросить что-нибудь сделать, я обязательно это сделаю. Я могу помочь финансово, знаешь. Это тоже немало.